Вы проснулись сегодня, думая, что это просто очередной обычный день. Очередное утро повторения той же рутины, неся те же тяготы и ощущая тот же груз неоплаченных счетов и молчаливых страхов. Но вы ошибаетесь, это не просто день. Это момент, созданный моими собственными руками, тот, который я отвел в вечности для вашего преображения. Вы здесь не случайно. Вы слышите мой голос не случайно. Я наблюдал за вами долгими ночами, когда вы не могли заснуть, потому что тревога о деньгах душила вас. Я видел, как вы скрывали свои слезы, чтобы никто не заметил, насколько вы были близки к тому, чтобы сдаться. И теперь я говорю вам, смотрите до конца, потому что мое слово сегодня не шепот, это приказ. Ваша жизнь была полем битвы. Финансовая тревога была вашей постоянной тенью, долги цепями на ваших ногах, а стук вашего сердца тонул в шуме беспокойства. Вы спрашивали, слышу ли я вас вообще, замечаю ли, как упорно вы боретесь. Но я никогда не молчал, я готовился. Сегодня я открою вам то, что я хранил для вас. Ваши деньги пришли. Не как смутная надежда, не как пустое желание, а как божественная реальность, которая уже покинула мои руки. Я послал гонца, назначенного перевозчика провизии, и они уже на пути к вам. Не сомневайтесь во мне. Мое время не опаздывает, и мои обещания незыблемы. Я знаю ваши мечты, я сосчитал каждую невысказанную молитву, которую вы когда-либо шептали в тишине своего сердца. Я знаю о долгах по кредитной карте, о просроченной аренде, о работе, которую вы считали единственным выходом, но которая вас подвела. Я видел ваш страх перед банковским счетом, вашу дрожь при появлении непредвиденных расходов. И все же я провозгласил, изобилие будет вашей долей, финансовый мир сменит ваши тревоги, а прорыв, который вы считали невозможным, станет вашим свидетельством. Теперь ты в Доме Божьем. Оставайся здесь. Не отворачивайся. Каждую секунду, что ты слышишь мои слова, я тку твою победу. Наблюдай до конца, потому что цепи рвутся уже сейчас, и то, что грядет, не только покроет твои нужды, оно и зальется в жизни тех, кого ты любишь. Это мой указ. Это твой момент. Это день, когда я преображу твою жизнь. Еще до того, как ты ощутил боль нужды, до беспокойных ночей и тихого страха по утрам, существовал план. Не смутная, далекая идея, а продуманный замысел, вплетенный в ткань самого времени. Тебе может казаться, что твои нынешние трудности случайны, являются результатом неудачного выбора или жестокой случайности, но это не так. То, что ты живешь сейчас, имеет глубокие корни в божественном повествовании. И если ты присмотришься внимательнее, то увидишь, что даже боль, которую ты несешь, готовила тебя к тому, что вот-вот наступит. Я возвращаю вас не к тому дню, когда у вас появился долг, и не к тому моменту, когда вы упустили эту возможность, но гораздо глубже к дням Иосифа в Египте. Он был любимцем, наделен видениями, но предан самыми близкими. Продан за серебро, брошен в темницу, забыт людьми. Казалось, каждая дверь захлопнулась еще крепче, каждый путь вел в очередной тупик. Но я приводил Вселенную в соответствие со своей волей. То, что Иосиф считал разрушением своей жизни, на самом деле было установкой на достижение его величайшего предназначения. Грядущий голод не был для меня неожиданностью. И изобилие, которое я вложил в руки Иосифа, не было случайностью. Он был избран, чтобы хранить ключи, открывать хранилища для тех, кому они однажды понадобятся. То же самое и с вами. Закрытые двери, предательство, ускользнувшая работа, деньги, которые так и не пришли, когда вы больше всего в них нуждались, все это было теми зубилами, которые формировали вашу веру, оттачивали ваш характер и направляли вас к чуду, которое могло быть только на вашем пути.
Речь идет не только о финансовом благополучии. Это лишь поверхность. Я организую для вашей жизни удовлетворение, мир и смысл. Истинное изобилие измеряется не только деньгами, оно измеряется тихой уверенностью в том, что ваши потребности удовлетворены, ваше будущее обеспечено, а ваш дух укреплен. Не путайте тишину с отсутствием. Люди, которых вы потеряли на своем пути, были удалены не для того, чтобы унизить вас, а чтобы расчистить путь для тех, кого я избрал идти с вами в эту следующую главу. И вот здесь истина обостряется. Кто-то из ваших близких уже держит ключ к этому священному обмену. Возможно, они еще не знают этого, но я вложил в их руки ресурс, связь, слово или возможность, которые являются частью моего божественного дара вам. Они Иосифы в вашей истории, находящиеся в нужном месте, несущие дар, который ответит на ваши безмолвные молитвы. Вы уже почувствовали намеки на это совпадение. Разговор, казавшийся слишком конкретным, чтобы быть совпадением. Неожиданное предложение помощи. Внезапное напоминание о человеке, с которым вы не общались годами. Это не случайность. Это хлебные крошки, ведущие вас к хранилищу, которое я уже наполнил для вас. Сама Вселенная преображается, когда звучит моя воля, и прямо сейчас невидимые силы открывают двери, которые были закрыты годами. Давно погребенные тайны раскрываются, и вы станете свидетелями возможностей, которые в истории открывались лишь немногим избранным. Но я должен сказать тебе, у твоей боли есть причина. Не та, что оправдывает несправедливость, а та, что искупает ее. Я учил тебя ценить то, что я посылаю. Я учил твои руки хранить изобилие, не теряя меня из виду. Богатство без мудрости разрушает. Мир без благодарности испаряется. Цель без смирения развращает. Ты побывал в пустыне, чтобы, когда пойдет дождь, точно знать, насколько драгоценна каждая капля. И вот, пока я говорю, собираются дождевые тучи. Ветер переменился. Так же, как Иосиф за один день прошел путь от тюремной камеры до дворца, вы тоже увидите, как ваши времена года меняются, но вы пока не можете себе этого представить. Однажды утром вы проснетесь от новостей, от звонка или от открытой двери, которая все изменит. Ключ уже движется к вам. Человек, который его несет, уже тронут. Он вот-вот войдет в вашу жизнь, возможно, тихо, возможно, обычным образом, но его появление станет поворотным моментом, который вы никогда не забудете. Вы просили у меня денег, но я даю вам больше. Я даю вам финансовый покой, тот самый, который успокаивает тревогу. Я даю вам эмоциональную гармонию, способность без страха встречать неопределенность. Я даю вам божественное благословение, которое не только удовлетворяет ваши потребности, но и изливается на жизни тех, кто зависит от вас. Это изобилие, о котором я говорю, изобилие, которое преображает не только ваш банковский счет, но и ваш разум, ваши отношения и вашу судьбу. Если вы чувствуете, как эта истина пробуждается в вашем духе, я хочу, чтобы вы провозгласили ее сейчас. Не молчите. Произнесите ее вслух и напишите в комментариях, чтобы враг знал, что вы распознали свой сезон. Моя кладовая открывается. Моя пища идет. Написав это, вы соглашаетесь с моим словом. Провозглашая ее, вы вступаете в поток моих благословений. Вы не были рождены, чтобы жить в страхе перед счетами, съеживаться при виде просроченных уведомлений, сомневаться, доживете ли вы до следующего месяца. Вы были рождены, чтобы жить в моем обеспечении, быть живым свидетельством моего изобилия и использовать то, что я влагаю в ваши руки для моей славы. У боли был смысл. У ожидания была причина. И грядущее чудо – не просто очередное событие, это совпадение небес и земли,
предопределенное вашим именем. Кто-то рядом с вами держит ключ. Дверь вот-вот откроется. Вселенная уже движется. И вскоре вы оглянетесь на этот день и скажете: вот тогда все изменилось. Вы стоите на краю чего-то, чего не можете полностью увидеть. Воздух кажется другим, заряженным, словно сама атмосфера переписана. Завеса между небом и землей раскрывается, и хотя ваши глаза пока не могут охватить ее во всей полноте, ваш дух чувствует перемену. Это не просто изменение обстоятельств, это приход нового сезона. Вы молились во тьме, вы доверяли, когда не было никаких доказательств, и я слышал вас. Каждую ночь вы шептали мое имя сквозь стиснутые зубы и дрожащие губы. Я слышал вас. Каждый раз, когда вы выбирали веру вместо паники, я отмечал это. И теперь то, что было посажено с верой, расцветет в изобилии. Но сначала ты должен понять путь, который привел тебя сюда. Бывали ночи, когда ты жаждал не только еды, но и надежды. Дни, когда нехватка денег заставляла тебя чувствовать себя ничтожнее, чем ты есть на самом деле. Мир велел тебе сдаться, принять, что такова жизнь. Но ты продолжал двигаться вперед, словно священник в лютый мороз русской зимы, все еще зажигающий свечи в пустой церкви. Этот образ близок к твоей реальности. Ты стоял один, окруженный тенями, но все же нес свет. Ты помнишь телефонные звонки, которые тебя сломали? Тот, где голос из банка на другом конце был холодным и непреклонным. Тот момент, когда терпение арендодателя лопнуло. День, когда собеседование, казалось бы, прошло идеально, но в электронном письме было написано: «Мы выбрали другого кандидата». Ты носила эти моменты, словно невидимые синяки, скрывая их от других, но ощущая боль каждый раз, когда пыталась дышать. Как те русские верующие, которые когда-то молились тайно, скрываясь от непонимающих глаз, ты тоже хранила свою веру в тайных местах. И все же атаки продолжались. Вы сталкивались с одним противостоянием за другим. Долги, множившиеся, как волки, неожиданные расходы, опустошавшие ваши сбережения, предательство тех, кому вы, как вам казалось, доверяли. Вас загнали в угол, заставили почувствовать, что пути нет. Этот путь был узким, крутым и холодным. Но на каждом шагу я был рядом. Я был в безмольных пространствах, шел рядом с вами, даже когда вы сомневались в моем присутствии. Вспомните отца Александра Меня, русского священника, проповедовавшего истину под постоянной угрозой. Он не знал, какая проповедь станет его последней, но продолжал говорить о жизни, зная, что призвание к нему больше, чем грозящая ему опасность. Вы тоже сталкивались с днями, когда казалось, что враг заставит вас замолчать, не отняв ваш голос, а подавив вашу надежду. Но я не допустил этого. Я поддерживал вас, когда страх пытался вас задушить. Я поддерживал вас, когда нужда пыталась вас определить. Этот новый сезон не наступит, он уже начался. Ваши победы раскрываются уже сейчас, хотя некоторые пока скрыты от глаз до назначенного времени. Пребывающее богатство – это больше, чем просто деньги, это знак. Знак изобильной благодати, которая начинает проявляться во всех сферах вашей жизни. Благодати, которая исцелит не только ваши финансы, но и ваши отношения, здоровье и внутренний мир. Но враг не сдастся без сопротивления. Даже в этом сезоне будут моменты, когда страх попытается снова взять верх. Вы можете почувствовать отголосок былой тревоги, когда неожиданно зазвонит телефон или когда счет придет не вовремя. Но это больше не сломит вас. Это последние крики уже проигранной битвы. Территория теперь ваша. Я поднимаю вас к свидетельству, подобному тем, чья вера осталась непоколебимой в самые суровые времена. Вы будете ходить с уверенностью,
неведомой вам прежде, потому что вы увидите мое обеспечение неоспоримым образом. Там, где раньше было пусто в ваших шкафах, теперь будет более чем достаточно. Там, где раньше был страх при проверке банковского счета, теперь будет мир. Вы обретете не только финансовую стабильность, но и изобилие, которое будет бить через край. И это не закончится на тебе. Я призвал тебя быть проводником, а не хранилищем. Богатство, приходящее к тебе, часть большего плана, который коснется тех, кого ты любишь, и даже тех, кого ты еще не встретил. Подобно тайным подземным сетям, которые когда-то поддерживали веру в местах гонений, твоя забота сохранит надежду для тех, кто все еще переживает период ожидания. Но поймите, дефицит – это не просто нехватка денег. Это ложь, которая говорит вам, что вам чего-то не хватает, что вам никогда не будет достаточно, что вы должны жить в постоянном страхе перед будущим. Эта ложь умирает здесь. Я разрушаю ее власть над вами. Я насаждаю в вас дух изобилия, не безрассудных трат, а божественной уверенности в том, что я удовлетворю все ваши нужды по богатству моему во славе. Каждое семя, посеянное вами с верой, каждый поступок щедрости, проявленный вами, когда это казалось бессмысленным, каждая молитва, произнесенная вами, когда никто не верил, эти семена сейчас прорастают сквозь почву. Вы увидите плод, и он появится внезапно. Урожай будет немалым, его примят, утрясен и побежден. Итак, продолжайте идти по этому пути. Продолжайте верить, что грядущее больше, чем то, что было потеряно. Завеса поднимается. Небеса открыты. И благодать, изливающаяся в вашу жизнь, сделает невозможным возвращение к страху и нужде, которые вы когда-то знали. Это ваш назначенный период. Ваша история будет историей побед одной за другой, пока сама ваша жизнь не станет доказательством моей верности. Ты стоишь посреди пустыни. Не той, где песок и солнце, а той, что состоит из вопросов без ответов, тихих ночей и тяжелого чувства, будто идешь без карты. Ты оглядываешься вокруг и не видишь ничего, кроме неизвестности, простирающейся до горизонта. Каждый шаг словно отнимает у тебя больше, чем дает. Ты задаешься вопросом, найдешь ли ты когда-нибудь свой путь и есть ли вообще хоть какой-то путь. Но я говорю тебе сейчас, эта тьма не твой конец. Это почва, в которую я сажаю чудо, которое пока не видно. Ты думаешь, что тени – это опасность, но в моем царстве тени не враги, а лишь покров. Подобно тому, как семена должны быть спрятаны в земле, прежде чем они смогут взойти к солнцу, так и тебя я спрятал, чтобы подготовить к грядущему. Понесенные тобой потери не случайны, они часть очищающего огня. Смятение, с которым ты сражался, это не бессмысленный хаос, это разрушение того, что никогда не должно было тебя удерживать, чтобы я мог заменить это тем, что незыблемо. Этот момент свят. Он не результат случайности, а разворачивание истории, написанной мною еще до сотворения мира. Я вижу тебя в каждой главе этой истории не как жертву, блуждающую без цели, а как мужчину или женщину с видением, освещенных моим светом, идущих к исполнению предназначения, которое объяснит всю пережитую тобой боль. Но есть кое-что, что мы должны сделать сейчас. Клятва. Не случайное желание или надежда, а завет между тобой и мной. Подумай об этом, как о моменте, когда пророк стоит на вершине горы, глядя на землю, которую я обещал. Это точка невозврата, черта, которую ты переступаешь, когда решаешь, что даже в пустыне ты поверишь мне. Я хочу, чтобы вы произнесли это своими устами, написали там, где это будет видно. Это тьма, моя земля, а не моя могила. Произнося это, вы принимаете истину. Провозглашая это в комментариях, вы сообщаете невидимому миру, что отказываетесь быть определяемыми той пустотой, которую чувствуете сейчас.
Так вы вступаете в гармонию, которую я несу, публичным актом веры, отражающим личную преданность вашего сердца. Представьте на мгновение, что могло бы быть, и если бы вы сдались раньше. Какие возможности вы бы упустили? Какие люди никогда бы не коснулись вашего свидетельства? Какая судьба осталась бы незавершенной? То другое будущее, то, которое закончилось поражением, больше не ваше. Я вырвал эту страницу из вашей истории. Я переписываю ее, чтобы будущее было изобильным не только в деньгах, но и в мире стабильности и цели. Но давайте также оплакивать утраченное не для того, чтобы пребывать в сожалении, а как признание того, что я восстановлю. Разрушенные отношения, упущенные возможности, ночи, в которых ты рыдал перед сном, я пересчитал их все. Я держу каждое из них в своих руках, и я верну тебе то, что враг пытался украсть. Человек, обладающий видением, не отрицает потерь, он видит в них следы пути, доказательства пройденных битв и выжатых побед. Оглянитесь вокруг в своей пустыне. Вы видите пустоту, но я вижу семена под поверхностью. Каждая молитва, произнесенная вами в отчаянии, о одной из таких семян. Каждый акт щедрости, проявленный вами, когда вам нечего было предложить, это еще одно. Каждый раз, когда вы решали довериться мне, когда логика говорила, что это глупо, вы сеяли новое семя. И вот идет дождь. Я Бог, создающий потоки в пустыне. Я Бог, повелевающий низвергать манну в пустыне. Я Бог, ведущий огнем ночью и облаком днем. Ты не умрешь здесь. Ты воскреснешь. И когда это произойдет, твое свидетельство будет обладать силой, способной вывести и других из пустынь. Но ты должен пообещать мне вот что: когда придет изобилие, ты не забудешь, кто тебя вывел. Ты будешь помнить, что богатство – это не цель, а инструмент для исполнения предназначения, которое я в тебя вложил. Ты будешь использовать то, что я тебе даю, чтобы нести свет туда, где тьма, кормить голодных, одевать бедных, даровать надежду сломленным. Вот завет, который мы заключаем сегодня. Я позабочусь о тебе, и ты будешь сосудом моего пропитания для других. Теперь напишите это, провозгласите: я поднимусь из этой пустыни. Это не для того, чтобы я услышал это, я уже знаю ваше сердце. Это для того, чтобы вы увидели это, чтобы перечитывали снова, когда дни покажутся тяжелыми, чтобы напомнить себе о данном нами вместе обещании. И это для того, чтобы другие могли это засвидетельствовать, чтобы знать, что они не одиноки в своих пустынях. То, что ждет тебя впереди, оправдает каждый шаг по этой пустыне. Пустыня расцветет. Тени рассеются. Видение, которое я дал тебе давным-давно, проявится во всей полноте. И когда ты оглянешься назад, ты поймешь, именно здесь, в месте, которое ты считал своим концом, я начал величайшую главу твоей жизни. Он не придет с трубами. Не будет знамен в небе и толп, выкрикивающих твое имя. Это благословение, которое я посылаю, приходит в тишине, обернутое не в золото, а в мягкие, скромные складки повседневной жизни. Неискушенному глазу оно покажется обыденным, но для вас оно будет нести несомненную тяжесть небесной руки. В моем царстве величайшие чудеса часто таятся в самых незначительных проявлениях любви. И вот истина, о которой вы еще не задумывались: человек, несущий это благословение, возможно, был тем, кого вы не замечали. Возможно, вы считали его слишком тихим, слишком незначительным, слишком далеким от пути, по которому вы идете. Возможно, вы даже недооценивали его роль в вашей жизни. И все же я поместил в их обладание сокровище не для того, чтобы они его хранили, а для поворотного момента в вашей истории. Это сокровище не просто деньги, хотя они могут принести финансовый прорыв. Это не просто возможность, хотя она может открыть дверь,
которую вы считали запертой. Это нечто большее чудо, предназначенное для вас и только для вас, дар, идеально соответствующий вашим нуждам, подобно редкому драгоценному камню, ограненному под корону. И я доверил его вам не для показухи, а для сохранности в вашей душе. Грядущее несет эмоциональный груз, ведь это не просто сделка. Это личное. Этот человек не просто посланник, он – нить в гобелене вашей судьбы. Возможно, он пока даже не знает, что несет вам. Но когда наступит момент, он будет двигаться, словно ведомый невидимой рукой, и то, что он выпустит в вашу жизнь, заставит вас увидеть его таким, каким вы его никогда не видели. Вот в чем дилемма. Когда они придут, узнаете ли вы их или проигнорируете? Потому что они не похожи на тот ответ, который вы ожидали. Вы молились о чудесах, но чудеса часто носят одежду привычного. Вы просили знаков, но знаки иногда говорят голосами, которые вы привыкли игнорировать. Я говорю вам сейчас, чтобы, когда это произойдет, вы запомнили этот момент. Благословение не будет кричать, оно будет шептать. Оно не потребует вашего внимания, оно тихо предложит себя, словно рука, протянутая в знак дружбы. Если вы слишком сосредоточены на том, как, по вашему мнению, должно выглядеть чудо, вы можете пропустить то, что я для вас приготовил. Когда это произойдет, вы почувствуете толчок в сердце. Внезапное затишье – момент, когда шум мира затихает, и вы чувствуете, что открывается нечто святое. Перед вами встанет выбор – полностью открыться для принятия или позволить сомнениям закрыть дверь. Этот выбор будет только вашим, и он будет нести бремя судьбы. Потому что вот высшая истина – дело не только в получении. Принимая это благословение, вы также принимаете и ответственность, которую оно несет. Я даю редкие драгоценности не для того, чтобы они лежали в запертых шкатулках. Я даю их, чтобы они сияли, чтобы они освещали путь другим. То, что вы сейчас получите, изменит не только вашу историю, но и окажет влияние на жизни тех, кто связан с вами. И, возможно, именно поэтому я выбрал именно этого человека для передачи. Они понимают вас так, как другие не понимают. Они видели часть ваших трудностей, возможно, даже молча пронесли их на своих плечах. Они связаны с вашей жизнью не только обстоятельствами, но и замыслом, который вы пока не можете полностью осознать. Когда придет момент, принять от них будет непросто. Это вызовет благодарность, смирение, возможно, даже легкий дискомфорт. Но это будет также свято. Вот красота моего царства. Мир измеряет богатство числами и имуществом. Я измеряю его доверием и любовью. Я избрал того, кто донесет это сокровище до тебя, потому что доверяю ему и верю, что ты примешь его с искренним сердцем. Когда это чудо придет, оно не просто восполнит твою нужду, оно подтвердит, что тебя видят, знают и любят безмерно. И поэтому я спрашиваю вас, сохраните ли вы свое сердце открытым? Заглянете ли вы за пределы поверхностного и увидите ли божественную руку, движущуюся в обыденности? Примете ли вы не только благословение, но и ту связь, которую оно укрепляет? Потому что, сделав это, вы уже никогда не увидите этого человека или свою собственную жизнь прежними. Ты ждал суда. Ты ждал еще одного сильного удара, еще одной запертой двери, еще одного голоса, говорящего «нет, не для тебя». Прошлое приучило тебя готовиться к худшему, вздрагивать при телефонном звонке, занижать ожидания, чтобы разочарование не было таким тяжелым. Но то, что я собираюсь сделать, перевернет все твои ожидания, которым тебя приучили. Там, где ты ждешь осуждения, я принесу освобождение. Там, где ты ждешь потерь, я принесу процветание. Там, где ты ждешь тьмы, я изолью такой яркий свет,
что он ослепит тень. Написано: «Ибо только я знаю намерения, которые имею о тебе, говорит Господь, намерения во благо тебе, а не на зло тебе, намерение дать тебе надежду и будущность». Иеремия 29:11. Этот стих – недалекое утешение, а план, которому я следовал для твоей жизни с самого начала. Задержки, из-за которых ты чувствовал себя забытым, были не отрицанием, это был точный расчет времени мастера-строителя. Я закладывал фундамент там, где, как тебе казалось, ничего не происходит, приносил благословения столь обширные, что для их закрепления требовалось время. Твое мучительное прошлое не пятно, которое тебя обесценивает, а фон, который заставит грядущий свет сиять ярче. Пережитое тобой отвержение, потери, лишившие тебя дыхания, предательство, ранившие тебя – все это вскоре станет фоном, на котором моя благодать проявится во всей красе. Подобно тому, как ювелир кладет бриллиант на черный бархат, чтобы он проявил свое сияние, я допустил ночь, чтобы мое утро воцарилось в твоей жизни. Помните женщину, уличенную в прелюбодеянии, которую с позором тащили перед толпой? Все ожидали, что полетят камни, наступит суд, жизнь закончится унижением. Но мой сын наклонился, написал на пыли и произнес слова, которые разрушили их обвинения. «Кто из вас без греха, пусть первый бросит в нее камень». Иоанна 8:7. Один за другим осудители уходили. Она стояла наедине с единственным, кто мог по праву судить ее, и вместо смерти он дал ей новую главу: «И я тебя не осуждаю. Иди и оставь свою греховную жизнь». Иоанна 8:11. Вот что я делаю для тебя. Толпа прошлых ошибок, сожалений и обвинений в твоем сознании вот-вот рассеется. Осуждающие голоса, как чужие, так и внутренние умолкнут. И перед тобой предстанет автор твоей истории, готовый написать новую страницу. История переписывается на небесах прямо сейчас. Я беру события, которые когда-то, казалось, определяли тебя, и искупаю их во славу мою. Враг написал главы, чтобы сломить тебя, но я редактирую историю. Грядущая глава будет отличаться от предыдущих. Это будет глава благодати, триумфа и непоколебимой веры. Такая глава, которую люди прочитают и не поверят, пока не увидят, как ты живешь. И ты должен услышать это: ты не жертва. Ни сейчас, ни когда-либо. Ты был избран быть победителем, и не только ради себя. Я вложил в тебя свою славу, чтобы мир увидел ее отражение в твоей жизни. Нет, все сие преодолеваем силою возлюбившего нас. Римлянам 8:37. Эти слова – ваше наследие, ваша идентичность и ваша судьба. Каждая задержка была точной. Пока вы думали, что меня нет, я распределял людей, ресурсы и обстоятельства так, как вы не замечали. Как Иосиф в тюремной камере, вы не были в тупике, вы были в камере ожидания повышения. Как Давид, пасущий овец, вы не были забыты, вас готовили к короне. И вот начинается перемена. Вы увидите, как самые болезненные места станут площадкой для вашего величайшего свидетельства. Финансы, которые когда-то ужасали вас, превратятся в столь обильные ресурсы, что вы будете щедро делиться ими без страха. Отношения, которые причиняли вам боль, будут заменены или восстановлены связями, несущими доверие и силу. Тревога, которая когда-то владела вами по ночам, сменится покоем, превосходящим всякое понимание. Ты думал, что дошел до предела. Бессонные ночи, горы счетов на столе, тяжесть невысказанных страхов, давящих на грудь – все это казалось невыносимым. Но затем, когда ты уже думал, что тьма унесла последний осколок твоей надежды, мой свет прорвался наружу. Ни малейшего проблеска, ни слабого отблеска. Целый поток.
Божественное благословение столь обильное, что заглушило голоса сомнений, годами звучавшие в твоем разуме. Это тот самый момент, о котором я тебе рассказывал, момент, когда вера становится видением, когда доверие рождает прорыв. Ты стоишь теперь не в долине теней, а на горе свидетельства. И эта победа не только твоя. Она для твоей семьи, для каждого поколения, которое придет после тебя, потому что я решил запечатлеть мир в твоем сердце, как крепость, защищающую от любой бури. Никакой ветер не поколеблет его, никакая волна не сокрушит его. Ты вступаешь в период финансовой трансформации, эмоциональной регуляции, процветания, которое не угаснет. И поймите, благословение уже высвободилось. Оно не придет однажды. Оно здесь. Оно началось. Атмосфера вашей жизни изменилась. Возможности найдут вас не благодаря удаче, а потому что моя рука на вас. Двери, которые вы считали навсегда закрытыми, откроются с такой легкостью, что вы застынете в благоговении. Финансовое обеспечение придет так, как вы никогда бы не смогли организовать сами. Стратегии и идеи возникнут в вашем сознании с ясностью, потому что я веду вас к мудрому управлению. Даже ваши эмоции обретут стабильность, постоянные внутренние бури утихнут, сменившись непоколебимой верой в то, что я контролирую ситуацию. Я хочу, чтобы вы помнили, победа близка и не ускользнет от вас. Ваши битвы не были напрасными, они сформировали вас, подготовили к этому моменту. Вы не одиноки на этом пути. Я направляю каждый ваш шаг, каждое решение, каждую возможность. Даже сейчас я подбираю людей, ресурсы и моменты, которые приведут вас к полноте моего обещания. Сосредоточьте свой взгляд на том, что я сказал, а не на том, что видите. Держите свое сердце открытым благословением, которые еще только открываются. Крепость мира, которую я воздвиг в твоем сердце, не только защитит тебя, но и вдохновит других. Твое свидетельство станет маяком для тех, кто все еще цепляется за страх, все еще тонет в финансовых тревогах, все еще верит, что Бог забыл о них. Ты расскажешь им, что сам видел мою верность, что ты ощутил реальность моего обеспечения, что ты вышел из тьмы в свет изобилия. И когда ты заговоришь, это будут не просто слова, это будет нести в себе вес истины, свидетельство преображения. Поэтому я говорю вам сейчас, идите смело. Не отступайте. Не позволяйте врагу нашептывать, что это временно. Я тот же вчера, сегодня и вовеки. Моя любовь к вам вечна, несокрушима вашим прошлым, не тронута вашими страхами. Благословение, которое я вложил в ваши руки, не будет украдено. Вы будете процветать не только в финансах, но и в отношениях, здоровье, разуме и духе. Период постоянного выживания закончился. Вы вступаете в жизнь стабильности, процветания и божественного предназначения. Теперь произнесите это. Провозгласите это. Произнесите вслух, что вы находитесь в финансовом мире, что ваши долги уменьшаются, что ваше сердце спокойно, что ваша семья обеспечена, что ваш разум ясен. Утвердитесь в том, что прорыв ваш, что свидетельство о чуде разворачивается прямо сейчас. Доверьтесь мне в грядущие дни, и вы увидите еще более великие вещи. Оставьте комментарий прямо сейчас и объявите о своей победе. Расскажите миру, что Божьи благословения уже действуют в вашей жизни. Ваши слова – это семена, сейте их с верой, и вы увидите урожай. Это ваш момент. Это ваш поворотный момент. Это доказательство того, что я был с вами все это время, направляя, обеспечивая и любя вас бесконечно. Ваша крепость мира построена. Ваш путь ясен. Ваша победа предопределена. Когда откроется эта глава,
это покажется неожиданным, но на это ушли годы. Это совершенство моего процесса. Я никогда не трачу боль зря, никогда не ошибаюсь в расчете времени и никогда не позволяю врагу сказать последнее слово. Все, что было написано против тебя, стерто чернилами моего милосердия. Итак, подними голову. Ожидай, что я буду действовать так, что опровергну все предсказания. Смотри, как я беру долину твоих слез и превращаю ее в место с источниками. Смотри, как я накрываю перед тобой стол в присутствии тех, кто сомневался в тебе. Смотри, как я венчаю тебя не за твое совершенство, а за твое упорство в доверии мне, когда все говорило об обратном. Я – Бог великих перемен. Я – тот, кто призывает мертвых к жизни, кто изрекает свет в пустоту, кто прокладывает путь там, где его нет. И я делаю это сейчас для тебя, не потому, что ты это заслужил, а потому, что ты мой. Это происходит так внезапно, что вы почти пропускаете это. В один момент воздух кажется тяжелым от остатков вчерашних трудностей, а в следующую легкость – перемена, словно сама атмосфера распахнула окно в рай. Вы чувствуете это в своем духе еще до того, как увидите своими глазами. Это поворотный момент, когда долгое ожидание сдается под тяжестью божественного исполнения. Вы уже не просто надеетесь на обещание, вы стоите в нем. Я здесь. Я слышал каждый крик, видел каждую слезу и чувствовал каждое биение твоего сердца, полное тоски. Я видел дни, когда ты с верой отстаивал свою семью, даже когда это казалось невозможным. Я видел, как ты представлял их имена мне, просья об обеспечении, исцелении и восстановлении. И теперь, в этот момент, ответы начинают раскрываться не по частям, а во всей полноте. Ваш дом, когда-то омраченный страхом и нуждой, теперь станет святилищем мира. Ваша семья будет есть, не беспокоясь о завтрашнем дне. Ваши дети, будь то родные, усыновленные или духовно связанные, увидят пример вознагражденной веры. Ваш супруг, ваши родители, ваши братья и сестры, те, кто связан с вами кровными узами или узами брака, почувствуют избыток этого благословения. Я изливаю его так полно, что оно коснется не только ваших рук, но и каждой руки, связанной с вами. Но прежде чем благословение проявится в физическом мире, мы должны запечатлеть этот момент в молитве столь пылкой, столь непоколебимой, что она приблизит небеса к земле. Помолитесь со мной сейчас. Отец, озари Твоим светом каждое темное место в моей жизни. Исцели каждую рану, которая все еще кровоточит во мне. Пробуди каждое обещание, погребенное сомнением или промедлением. Пусть ничто из сказанного Тобой обо мне не останется бездейственным. Открой мои глаза, чтобы распознать благословения, которые пока не кажутся благословениями. Дай мне проницательность, чтобы увидеть, когда. Ответ скрыт в замаскированном виде. Защити меня от лжи врага, от шепота, который призывает меня сдаться. Укрепи мое сердце, чтобы я мог оставаться стойким, пока каждое обещание не исполнится. Зажги во мне огонь надежды. Пусть моя вера горит ярко, даже когда ночь пытается ее погасить. Святой Дух, наполни меня снова, пока мой дух не переполнится мужеством и радостью. Во имя Иисуса. Аминь. Даже когда эти слова слетают с ваших губ, в невидимом ощущается движение. Обещания, которые вы считали утраченными навсегда, пробуждаются к жизни. Люди, с которыми вы не общались годами, получают побуждение обратиться к вам. Возможности, которые были закрыты, вновь открываются. Заблокированные ресурсы высвобождаются. Святой Дух раздувает угли вашей надежды в пылающий огонь, который не погаснет. Человек, которого я послал благословить вас, приближается к вам не только географически, но и духовно.
Он занимает свое место, часто даже не осознавая, почему чувствует себя обязанным действовать. Его роль — нести то, что вы пока не можете удержать сами. Вот почему так важно развлечение. Вы должны распознавать их, даже если они приходят самым скромным образом. Перелом не будет незаметным. Финансовый мир, о котором вы молились, воцарится в вашем доме, словно возвращение давно потерянного друга. Долги, которые когда-то говорили громче, чем ваши сны, умолкнут. Страх, преследовавший вас по ночам, сменится стойкой, непоколебимой уверенностью. И в этой уверенности вы обретете смелость мечтать о большем, чем когда-либо. Это касается не только вас. Ваше свидетельство пробудит веру в вашей семье. Они воочию увидят, что доверие Богу – это не азартная игра, а гарантия, основанная на послушании. Тот ребенок, который усомнился в ваших молитвах, начнет молиться за себя. Тот родственник, который отвернулся от веры, найдет путь обратно. Ваш прорыв станет для них мостом, по которому они перейдут в мое присутствие. Вы увидите, как обеспечение проявляется неожиданным образом. Счет, полностью оплаченный без вашего ведома. Предложение о работе, которое не только отвечает вашим потребностям, но и превосходит ваши ожидания. Бизнес-идея, которая развивается быстрее, чем позволяет логика. Это не случайность, это отпечатки моей руки на вашей жизни. И наблюдая за происходящим, помните, я не только предлагаю решение ваших проблем, я даю вам инструменты для построения вашего будущего. Я не просто наполняю вашу чашу, я делаю так, чтобы она переливалась через край, чтобы вы могли изливать ее на других. Изобилие, которое я посылаю, призвано умножаться через щедрость, через мудрость, через любовь. Будут моменты, когда враг попытается заставить вас усомниться в реальности этого благословения. Он попытается пробудить старые страхи, заставить вас поверить, что все это ускользнет. Вот почему эта молитва не только на сегодня, она на каждый день. Продолжайте произносить ее. Продолжайте провозглашать данные мною вам обещания. Ваш голос – не просто звук, это оружие. Теперь я призываю вас действовать. Скрепите это слово своим заявлением. Напишите в комментариях прямо сейчас: «Это мой поворот». Моя семья увидит славу Божью. Это не ради общественного одобрения, а ради духовного согласия. Когда вы это произносите, вы настраиваете свое сердце на небеса. Вы говорите всем невидимым силам: «Я верю и не отступлю, пока не увижу исполнения обещания». Ваша жизнь меняется, пока вы читаете эти слова. Глава ожидания закрывается. Глава исполнения желаний начинается. И вы не просто переживете этот период, вы будете в нем процветать. Вы оглянетесь на этот момент и увидите, как изменилась атмосфера, как молитва стала обещанием, как обещание стало реальностью. Это ваш момент. Это момент вашей семьи. И решения, которые я предлагаю, это не временные решения, а фундамент для будущего, которое вы когда-то считали недостижимым. Будьте тверды. Будьте готовы. Обещание живо, и оно здесь. С первого мгновения, когда ты услышал мой голос в этом послании, ты понял, что внутри тебя что-то меняется. Тяжесть, которую ты нес, была не просто бременем, это был период. И теперь этот период закончился. На его место я принес мир. Не тот хрупкий мир, что предлагает мир, а тот, что становится крепостью вокруг твоего сердца, непоколебимой для бурь, несокрушимой для страха. Этот мир – моя печать на тебе, знак, который возвещает, что ты мой и в безопасности в моих руках. Путь, который ты прошел, был нелегким. Были долины, где тени казались бесконечными, моменты,
когда ты сомневался, сможешь ли пройти, и ночи, когда тишина казалась тяжелее самого воздуха. И все же ты никогда не шел один. С каждым шагом я был рядом, направляя тебя, защищая и подготавливая к этому самому моменту. Даже когда ты не видел моей руки, она держала тебя. Даже когда ты не слышал моего голоса, я шептал указания в твой дух. Теперь вы стоите на пороге чего-то большего. Обещание, которое вы несли сквозь слезы и молитвы, больше недалекая мечта. Оно восходит над горизонтом, словно утреннее солнце. Победа не придет издалека, она близка. На самом деле, благословение уже высвободилось. Уже сейчас оно прокладывает себе путь к вам, неудержимое, неудержимое, неудержимое. Это не конец твоего пути, это начало главы, которую тебе всегда было суждено прожить. Главы, где мужество станет твоей повседневной одеждой, где вера – это не то, за что ты пытаешься ухватиться, а то, что ведет тебя вперед. Ты будешь входить в каждый день, зная, что я уже там, впереди тебя расчищаю путь, открываю нужные двери и закрываю ненужные. Итак, не отрывайте глаз от обещания. Пусть ваше сердце останется открытым для того, что я сделаю дальше, ведь история далека от завершения. Вы видели, как я дарую то, чего вы не ожидали. Теперь вы увидите, как я удивлю вас так, как вы и представить себе не могли. Моя любовь к вам вечна. Никакие неудачи, никакие задержки, никакой враг не смогут отнять ее. Но я хочу, чтобы этот момент был чем-то большим, чем просто ощущение. Я хочу, чтобы ты провозгласил его. Я хочу, чтобы ты произнес его вслух, написал там, где его увидят другие, и напоминал себе об этом каждый день. Моя победа здесь. Мое благословение уже в пути. Божья любовь никогда не покинет меня. Пусть эти слова станут гимном, ведущим тебя вперед, истиной, которую ты будешь повторять, пока она не заглушит любую ложь. И теперь я прошу вас сделать что-то, что будет поддерживать этот огонь не только в вас, но и в других, кто нуждается в такой же. Надежде. Подпишитесь на этот канал, чтобы каждый раз, когда я говорю, вы были готовы услышать. Поставьте лайк этому видео, чтобы оно достигло еще большего числа людей, которые чувствуют себя потерянными в своих пустынях. Поделитесь им с теми, чье сердце нуждается в той же поддержке, которую я дал вам сегодня. И когда придет благословение, а оно придет, вернитесь и пересмотрите это послание. Пусть оно напомнит вам о том, что я сказал вам заранее, чтобы вы знали, что я верен. Это эпилог одной главы, но также и пролог другой. И в этой новой главе вы будете идти не в страхе, а с уверенностью. Вас не раздавят бури, но вы будете стойко проходить сквозь них. Вы не будете жить, гадая, с вами ли я, вы будете жить, зная это. Я – твоя крепость. Я – твой проводник. Я – хранитель твоих обещаний. И я говорю тебе сейчас, лучшее еще впереди.